Вечер встал поперек косогора. Ближе к ночи не хочет идти. Отгорят еще очень нескоро лепестки васильковой зари. Там деревня, там дальше деревня, вдоль реки потихоньку стоит. Потому и душа так, наверно, за нее потихоньку болит. За нее, за себя и за ближних я сказал много тихих молитв. Оттого и хранит ведь Всевышний череду этих сереньких исп. Во два редка поутихшие избы, там в такой родилась моя мать. Моим словом волшебным и чистым, как мне вас понежнее назвать? Словом светлым и словом приютным, столько я вам пропел добрых строк. Белым всадником тихое утро едет сквозь ваш рассветный дымок. Дым молочный. Осталось столетие по Руси этим избам стоять. И не будет их милых на свете, где в такой родилась моя мать.